Добрый вечер уже. Сейчас мы сделаем расклад для мужчин. Стучит, гремит, на пороге стоит. Дверь откроет, дверь закроет, все дела покроет, сердце успокоит и все перекроет. Так, девочки, вы можете загадать своего мужчину. Мужчины, выбирайте себя. Значит, первое, король жезлов, овен, лев, стрелец. Дальше, король пентаклей, телец, дева, козерог. Король мечей, воздушная стихия, весы, близнецы, водолей. Либо тот мужчина, который носит погоны. Врачи, пожарные, военные, милиционеры, любые. Хотя погоны носят все масти. Так, и король чаш. Рыбы, рак, скорпион. Ну, сориентируйте себя, своего короля, а мы приступим к гаданию. Ну, ближайшее время это 3-4 недели. Итак, король жезлов, что же ему предстоит, что ему стучит, гремит? Так, стучит. Переезд, коммуникации за границей, письма, гремит, перемена места жительства, гремит, какая-то благотворительность, что-то получит, какие-то деньги. На пороге стоит перемена судьбы. Скорее всего, здесь все-таки говорится о перемене места жительства. Колесо фортуны. Дверь откроет. Так, будет сопротивляться, будет защищать свою позицию. Дверь закроет. Расставание, страсти, переживания, может быть разрыв какого-то любовной связи, любовного треугольника. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, дверь закроет, все дела покроет, сердце успокоит и все перекроет. Так, все дела покроет, денег не даст. Жадина. Сердце успокоит, будет как загнанный в угол, загонит себя сам в угол. Может быть вот этим расставанием, может быть вот этим переездом, переменой места жительства и так далее. Все перекроет какой-то покровитель. Вот, либо мужчина старше, чем он, старше по должности, по социальной лестнице. Здесь может проиграться так, накуролесит, но за помощью обратиться, и эту помощь окажет некий император. Человек старше, мудрее, выше по социальной лестнице там, и так далее. Вот такие вот получились у меня, получился расклад на короля жезлов. Следующий у нас король пентаклей. Король пентаклей, телец, дева, козерог. Это может быть предприниматель, это может быть прижимистый человек, который материально оценит больше, чем духовное, скажем так. Ну, есть люди, которые гармонию соблюдают, почему бы и нет. Но у них хорошо получается зарабатывать деньги. Практичный. Так, стучит. Гремит, стучит, уход к дальним берегам, гремит, потеря, жертвенность, зависшая ситуация. На пороге стоит семья, 2 шестерки, семья, прошлое, ностальгия, возврат к прошлому. То есть получится возврат к прошлому. И здесь еще может быть стучит, опять же, переезд. Ну или куда-то поедет временно. Дверь откроет, какая-то традиция, верховный жрец, правила, система. Что это за система? Дверь откроет. Ой, блин. Ну, система, во-первых, опять же, еще одна шестерка. Это говорит о том, что будет с победой. Система – это та система, которая... Знаете, освежающий душ, резкий поворот и резкий удар, скажем так, и победа, дороги. Ну, неплохая система, в принципе. Дверь закроет.
Ну, придется ехать. Придется ехать, и, может быть, просто затянется. Все дела покроет. Ой, движение, я не знаю, какие-то, ну, король, который пришел на расклад, скажем так, для тех королей, которые постоянно в движении. Это могут быть бизнесмены, это могут быть люди, которые гоняют машины, может быть, занимаются волонтерством, может быть, еще что-то такое, вот такое. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, дверь закроет, все дела покроет. Сердце успокоит и все перекроет. Сердце успокоит дама. Может быть, это дама сердца его. Может быть, жена, кто женат. Вот. И все перекроет. Это все утрясется, остынется. Отшельник. То есть наступит некое охлаждение. Сейчас у этого короля жара, жаришка. То есть движение, какие-то новые идеи, которые дают толчок, вот эта система, да. Поэтому это может быть система волонтерства, система перегона автотранспорта, может быть там перевозчики, вот такое вот. Вот такой вот у меня получился расклад на короля Пентаклей. Давайте теперь посмотрим короля мечей. И это воздушная стихия, весы, близнецы, водолей или погонники, законники. Как это раньше говорилось, в обычных картах это казенный король. Казенный король. Так, что он подскажет? Стучит. Движение, понятно, движение, перемены некие, могут быть перемены работы, может быть перемены места жительства, может быть из прежнего места он убывает в другое место. На пороге стоит. Ой, какие-то разрушения, разрушится что-то, разрушится. Система цен. Опять система якась разрушится. Система получения, получения даров. Что это за система? Ну, что-то там нарушится. Препятствия в этой системе, обнуление этой системы и охлаждение. Причем как идет пока тайная, подковерная какие-то дела в этой системе. Ну, человек, может быть, еще пока не знает. Ну, может, фирма закроется или еще что-то. На пороге стоит дама мечей. Это пара. Пара. Может быть, жена. Ну, пара, да. Может быть, женщина тоже, которая при погонах, казенная женщина, весы, близнецы, водолей. Дверь откроет. Еще одна. Ух, какой любвеобильный. Дама кубков. Все дела покроет император, старший человек. Все сердце успокоит и все перекроет. Ну, что я вам хочу сказать. Понятно, что здесь одна дама может быть, ну, как бы сотрудник-коллега. Вторая здесь любовная тема просматривается. Вот, стучит, гремит на пороге, стоит, дверь откроет некий человек, опять же император, старше этого короля мечей и выше по социальной лестнице. Ну, какие-то взрослые люди утрясают дела королей. Все перекроет. Скандал может быть противостояние, противопоставление, может быть скандальчик, спор. И все перекроет семья. Семья, все будет как в прошлый раз, как в прошлом, семья. Если это такой вот любвеобильный мужчина, который поменяет работу, убудет с одного места, прибудет в другое, в том месте останется дама сердца, ну, в любом случае вернется к семье. Ну, вот так получилось. Вариантов, конечно, ну, прочитала я здесь два варианта, вот.
Ну, кто узнает себя. Так, следующий у нас король кубков. Вот это вот в любвеобильный, потому что король мечей обычно они такие жестковатые мужчины, если это масть мечей. Вот, если они эмоции как бы свои, они могут спрятать, не показывать. Лишний раз я тебя люблю не скажет. Итак, король кубков, рыбы, рак, скорпион. Стучит. Хитрость, ловкачество. Ну, он такой и есть, в принципе. Какие-то варианты событий, какие-то возможности, может быть. Ну, и тоже шулерство некое. Гремит. Семья, традиции. Именно семья. Папа, мама, бабушки, дедушки. Именно такая традиционная семья. И еще достаток. На пороге стоит слежка, манипуляция, подглядывание, шпионаж. Ну, кто за кем будет следить, это король будет следить. Или за ним. Нет, это будут за ним следить. И причем устроят скандал. Будет скандальчик. Дверь откроет. Дьявол. Это карта зависимости. Карта зависимости, скованности, карта плохих привычек. И тут на дне колоды 14-й аркан. Время подошло, скажем так. Время пришло уже. Вылезти наружу дракону, который сидел долго в этом короле кубков. Ну и в итоге вот он может вылезти. Может быть, плохие привычки. Дверь откроет. Ну, может, кто-то уйдет в запой. Дверь закроет. Закончится эта ситуация. Вот. И опять перемена места жительства. Она закончится самым благоприятным образом. Знаете, здесь может проиграться, что поскандалит в семье, пошел напился, вышел из запоя. Даже вот так вот. Все дела покроет. Ой, любовная тематика, постель. Здесь получение удовольствий. Такая вот карта неготовности что-либо предпринять, расслабление. Ну, так, стучит, гремит. На пороге стоит, дверь откроет, дверь закроет. Все дела покроет. Сердце успокоит и все перекроет. Ну, сердце успокоит вооруженное перемирие. Вышел с запоя. Случилась постель с дамой любимой. Вроде бы как помирились, но это вооруженное перемирие, ни мира, ни войны. Но, тем не менее, это ляжет ему тяжелейшим грузом. Грузом ответственности, обязательств и всего такого. Это я только один вариант сказала. У кого-то может это проиграться по-другому. Например, дверь откроет карта дьявола. Это карта еще обмана, предательства, подлости. Но эта ситуация завершится. Может, человек уедет, и оно все закончится. Расслабится там, я не знаю, отдохнет, вздохнет. И будет как бы не мира и войны, немножко застой, но тем не менее и оборона. Но тем не менее его все перекроет, это хлопоты, тяжесть. Вот видите, некое бремя, которое придется все равно решать, все равно тащить. Алкоголем, расслаблением, ну, не получается ее решить. Не получается, даже мечтами не получается, медитациями. То есть все равно придется эти задачи решать. Это ложится тяжелым грузом. Ну, вот такой вот у меня получился расклад для скорпионов. Рыба, рак, скорпион. Либо королей кубков. Это мужчины такие, могут быть любого знака зодиака, но позиционируют себя как слабоохотливые, любвеобильные. Ну, вот такие вот. Колесо фортуны. Да, перемены этому мужчине будут. Вот такие вот у меня получились расклады. А я желаю всем нам мира, миру мир. Всего самого-самого наилучшего. Миру мир.